Перед игрой было волнение, переживал, думал об этом. Как только вышел на поле, уже обо всем забыл, уже был сконцентрирован только на игре. Было видно, что ты старался не импровизировать, действовать именно по отработанным тактикам? Ну, конечно, первая игра. Я не думаю, что надо там было выдумывать, идти где-то в обводку. Где-то проще сыграть, а потом уже в будущем, сырая больше, если сырая больше матчей, то уже там надо уже выдумывать. Ты доволен своими действиями сегодня? Такое, можно было и лучше. В чем конкретно? Да, в обороне, например. В атаке, если более-менее получалось, то в обороне были провалы. У тебя был момент сегодня замечательный. Ты попал в перекладину, сильно расстроился, что не забил в девятом матче. Да, очень обидно хотел. Ну как, я не, я не ставился цель забить, но получилось так, что появился момент и должен был забивать. Сергей Станиславич уже сказал пару слов после матча. Нет, всех поблагодарил за игру, сказал, хорошая игра, завтра выходной, послезавтра собираемся. А перед игрой, может, у тебя индивидуальная беседа с ним была? Просто подозвал и сказал, что готовься на завтра, будешь играть.